где-то там, но могут лишь не все. Суд Киева удовлетворил иск «Газпрому» о взыскании штрафа на 6,6 миллиардов долларов. Самая доходная статья в бюджете Украины – это иски с «Газпрома». На втором месте – иски с Российской Федерацией. Третья статья – война с Российской Федерацией. По сути, хохлы сидят на шее у Российской Федерации. Пилот выжил при падении истребителя Су-33 с палубы адмирала Кузнецова в Средиземном море. Сначала Медведев понизил прожиточный минимум, теперь потеря самолета Су-33. Ну что за день такой? Перемога за перемогой. Бог любит Украину. Лешко заявил, Украина вернула себе статус ядерного государства. Как известно, хохол с ядерной бомбой – это как протоукр с гранатой. Украина начала официальный экспорт волос в США. Следующим шагом планируется экспорт глазных яблок и почек. Были бы мозги, экспортировали бы и их. Экс-глава СБУ намерен обсудить с Трампом информацию о подкупе депутатов Рады. По глубокому убеждению Наливайченко, независимая Украина является 51-м штатом США. И Трампа волнует обогащение элит и обнищание народа штата. Тем, что Наливайченко думает, что Украина – это штат США, он хотел показать Трампу, что в этом дурдоме он самый вменяемый. Таким образом, пациент дурдома Наливайченко поехал к главврачу Трампу стучать на своих соседей по палате. Порошенко решил победить в войне с Россией с помощью украинского ТВ. Фейковый президент фейковой страны дает фейковое распоряжение запустить у нормальных людей на Донбассе, которые не хотят жить в дурдоме, фейковое телевидение. Верховная Рада дала Авакову сутки на возвращение, судя по их безумным заявлениям, видимо, Крыма. В Мичигане пересчитают голоса, отданные за Клинтон и Трампа. Пересчитать 4,8 миллиона бюллетеней вручную, чтобы избрать президентом больную женщину. Штат Мичиган пора присоединять к Украине. В общем, сегодня у хохлов перемога за перемогой. И как мы видим, если ее нет, они могут создать ее с помощью судебной системы. Также Порошенко, видимо забухав, решил зазомбировать жителей Донбасса, как это он уже успешно делает с другими жителями бывшей Украины. И штат Мичиган за свое неверие в победу Дональда Трампа выдвигается на присоединение к Украине. А новостей на эту минуту больше нет. До встречи!